в далекие края, там, где играет цвет сень, случайно встретил пчелку я. Пчелка магия. И это был счастливый день. Такой, как Майя, Майя, прилетай скорей. Почему все дружат с ней? Она всегда приносит цвет. По рассказам Вальдемара Бандзельца. Она всегда придет на помощь, Майя. Майя, все мы любим Майю. Майя. Спасение.